Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Сегодня мы разберем такой препарат, как ацетилцистеин, он же АЦЦ, он же ацетимед. Подписываемся, ставим лайк и слушаем дальше. Итак, все знают прекрасно, что это препарат от кашля. Но мало кто знает, что этот препарат помогает еще и при насморке. Он разжижает и выводит мокроту с гайморовых пазух. Также ацетилцистеин помогает защитить печень от токсического воздействия парацетамола. Согласитесь, круто при температуре. Ацетилцистеин ни в коем случае нельзя принимать с антибиотиками, они просто будут неэффективны, поэтому 2 часа перерыв между ними. У ацетилцистеина есть свойство как снижение агрегации тромбоцитов, то есть он защищает от тромбообразования, что круто при короне.